Всех приветствую на канале Майер. Сегодня займусь фонарями. Значит, у меня уже давно куплена была распаковка. Вот такой набор. Это штекера. Половина, значит, из Китая, половина с Экзист, сборная. Ну, в распаковке там все рассказано, как я комплектовал. Штекер необходимо менять. Это как бы проблема всех аудио. Постоянно выскакивает ошибка на приборку. Лечится временно подгибанием штырьков, значит, обратных, которые сюда идут в штекер. Но это ненадолго хватает, где-то на полгода, и потом опять ошибка появляется. Поэтому эти штекера лучше заменить и поставить новые контактные группы. Этим я и займусь. После того, как сняли изоляцию, всегда провода вот так зачищаем напильничком. Ну или ножом. Образуется на меди все равно с годами оксидная пленка, и ее надо снять. После этого тогда уже берем и залуживаем. Вот такая аккуратная паечка. Далее я под каждую резиночку водоотталкивающие смазки заправляю. Так, из старой колодки, значит, эти глухие заглушечки надо достать. В комплекте с новым штекером их не было. Устанавливаем на новое место. Так, ну сейчас будем ставить, значит, фару на место, и по идее не должно быть ошибки. Так. Все поставили. Теперь тут никаких скруток. Все четко должно быть. Обязательно ставим не сломанную, а новую, хорошую вот такую защелку, чтобы зафиксировать контактные группы внутри. Все, зафиксировали. Ремонт подходит к концу. Вот так у нас получилось. Считаю, неплохо. Так, фонари установили. Теперь садимся в машину и проверим, есть ли теперь ошибки. Так. Вставляем ключ, замок зажигания. Так. Это, кстати, у нас батарея полная.
Отлично. Ну и нажимаем чек. Идет диагностика. Проверяются основные параметры автомобиля. Ну, видим уже изначально, что в верхней части не горит сигнал по фонарю. Ну, пусть диагностика закончится. Убедимся, все, диагностика закончилась. Видим, радио высвечивается. И в этом части у меня был значок, значит, по лампе. Левая задняя. Итак, давайте на Audi проверим ток утечки с помощью токовых клещей. Для этого открываем багажник.